Чебрец, тимьян. Лучший антибиотик. Лучше него натурального антибиотика нет. Ваш домашний лекарь-аптекарь называет вам уникальный природный антибиотик, который превосходит все аптечные тем, что в отличие от аптечных препаратов, к чебрецу бактерии не могут выработать устойчивость. И, используя вкусные чаи, полезные, ароматные, целебные, вы будете здоровы, никакие хвори, никакие болезни вам будут нипочем. Запоминайте это растение, собирайте и пейте чаи летом, весной и зимой.